Всем привет, ребята. Этот ролик будет не очень долгий. Я хочу посмотреть, что мне выпадет 10 кейсов вот этих филинтинских. Реально, мне это уже интересно. И даже, наверное, выпадет годлик. Давайте где-то, ну, где можно было побольше места. Вот, вот здесь вот. Бам. 8 креатив. Разлетается 8 кейсов. сюда! Вы видели реально сразу же? Годлик выпал, два года меня теперь. Капец. Ладно, открываем. А? И что мне тут Уже выпады? Ч, мифик и Лего. Нормально. Расстраиваться, в принципе, не будем, но я реально как-то... Дуже рад, это мне выпал второй Годли мне уже два этих Годли Реально, я говорю, эти дуже имбовый. Ээээ, це так, я дуже рада, рад, випав цей Годлі. Хоть у мене він є, ну, реально, це капець, ну все равно, это ж до колекції, все одно, что ж подходит, дуже хорошо подходит в Годли, новий, реально Просто советую вам играть. Я могу посоветовала вам. Если у вас есть два устройства, типа допустим, по или телефон, значит, вы добавляете дропсив в друзья. Надо до вас один аппал проф. А вот это, ну я уже как будет. Вам надо да вместе играть. Той кадр -то, Аг и той Аг получит -то, 200 карта вот этих сердечек. И на один ак вы кадры практически скидываете эти кейсы. Так вот как-то открываете или копыте. Ну, я хочется. Короче, я так же само поступил. Я только уже через телефон дал старфолда то не в курсе, это типа такой юнит. Ну, короче, какой-то в ожиданные дни, вот все, на 30-й день. Я, я дал на телефон, тут был такая-то поиграть, это вин, Ну, короче, думаю, вы поняли как. Это просто было сложное включение. Наверное, я еще сможу открыть 8 кейсов. Ладно, кто подвесится, я... Да, выпущу этот ролик не очень долгий. Я думаю, что Соня выйдет ролик по Бравлу то подвелся я дуже рад, и всем пока!